Добро пожаловать на канал Кровозёт, как и вы. И сегодня у нас будет обзор книг КТФ. Первая книга первого цикла — это «Стань диким». Наверное, вот все читали, кто читает «Котов воителей». Это огонек и кокоть. Извините за посторонние звуки, так просто компьютер включен. Ну, если, конечно, слушайте. Это Огнегриф. В следующей книжке нарисовано Огнегриф с мышкой. Это звездный луч, кученогий, по-моему. Я не помню, если честно. Ну, это не значит кошечка. Это как золотая коллекция. Тут сразу... Но если это отдельно, вот примерно такой формы, то это как две книжки. Лес секретов. Покажу картинку книжки Лес секретов. Дэнни. Вот. Я забыла показать прошлую книжку. Ладно, вот. Картинка. И... Извините, если не сразу показываю. И вот. Это я вам показала. Так, сейчас вторую. Это белый охотится на голубя. Это Огнегриф и песчаная буря на границе с речным племенем. Так, это Огнегриф, песчаная буря с гремячей тропы. Еще это две логи и раздумья Огнегрифа. Прощание с ветрогоном. Ветрогоном. Вот. Это Огнегриф. Это не, наверное, сам. Это не. Это побег из дома двуногих, написано внизу. Собачки и какая-то киса. Грозовое племя спасается от пожара. Это Огнегриф и какая-то киса маленькая. Это тут смотрит Огнегриф, наблюдает, как уголек поддерживает белоша. Вот. Ну, это все картинки, короче. Остальное это все надписи книг. Короче, остальное это все книги. Ну, надо. Короче, все книги. Так, вот опасная тропа следующая. Это Огнегриф и собаки. Вот картинку сейчас вам покажу. Одна картинка. Вот такая собаки. Просто собаки. Собаки. Так, битва за лес. Да, кстати, другой. Так, битва за лес, вот, короче. Огнезвезд, бич, горелые и кученогие, по-моему. Извините. Вот, короче, сейчас картинку покажу. Вот это огнезвезд и звездные коты. А это бич и звездоцап, если что. Как бич убил звездоцапа. Здесь теперь у меня 4 книги второго цикла, ну, в смысле, золотой коллекции. Так, помните восход Луны? На обложке, наверное, ласточка изображена. Вот. Не знаю, это грач и ласточка, наверное. Просто не скрасили. Но это острозуб. Из кровавого времени. Так, следующее это картинки из книги «Полночь». Вот. Вот. Красивые картинки. Они мне нравятся, очень даже им нравятся. Животные красиво так рисуют. И следующие книжки, как золотая коллекция. Свет, звездный свет. Это, наверное, гром. Ну, не знаю, что такое вот.
Наверное, этот ап. Вот, короче, это все мои книжки. Если вам понравилось видео, подсказывайте в комментариях, какие там кошки, которые я не говорила. И всем